снег была шерсть и красивые глаза. На острые пики похожа на рога. Смогла победить бы любого врага. Но детки ее были очень малы. Слегка шлавливы, игривы, милы. Без мамы козы и ее молока они не могли обходиться пока. Детей оставляя одних на часок, коза ранним утром спешила в лес. Иначе ворвется какой-нибудь зверь. В окно не выглядывать или шуметь. Кто бы ни был там, волк или бурый медведь. Меня же по песне узнаете вы. Как только нанесешь свежей травы и вдоволь напьешься студеной воды. Да-да, я приду, постучу и спою тонюсеньким голосом песню свою.
страшный волк, лесной бандит. Постучал когтями в дверь и с надеждою запел.
А не то я съем вас тоже. Славность, пряность вы носите и кондитером звоните. Я повар-кондитер, смогу все испечь. Для этого надо хорошую печь, чтоб было отлично у всех настроение. Пеку на здоровье торты и печенье. Пеку я ватрушки, блины, кренделя, пирожные, дома, конечно, не зря. И сильный пряник, листик, словно лаком, с орехом, изюмом и жареным маком. Хорошо, когда есть в доме личный повар для семьи. На столе ватрушек море, пахнут вкусно пироги. Кондитер всем на удивление, своей выпечкой с утра всем поднимает настроение, с ним будешь сытым навсегда. Днем и ночью печь в работе, горкой высятся блины, и всем сразу съесть охота с медом сладкие тарты. Красиво оформлен, на что, да и вкус. Румяный, как солнце, загар, индус. Тот тает во рту, очень сладок, как мед. Кто съест, он красиво поверь, запоет. Берегитесь, козлята, я вам покажу, я вас живо проучу.
Мама, мой дом.
уши встречал и зубами застучал. Да тяжело у него. Спасибо вам за ваши аплодисменты, за ваш музыку.